Перед Первой Чеченской войной, в 1994 году, во время ввода российских войск в Чечню, по федеральной трассе Кавказ продвигалась военная колонна. Колонна прошла беспрепятственно через другие северокавказские республики, однако как только военная колонна российских войск прошла через границу Северной Осетии и Ингушетии, так тут же местные жители Ингуши встали живым щитом перед проезжавшей колонной военной техники, перекрывали трассы, выводили из строя военную технику, ценой собственных жизней заграждали путь танкам, Уралам и БТРам, прилагали все усилия для того, чтобы не дать войскам пройти на территорию Чечни. Далее будут предоставлены видеоматериалы, показывающие, как это происходило на самом деле. Грачев планировал блокировать Грозный с 3 направлений: со стороны Ингушетии, Дагестана и Осетии. Первые потери федеральные войска понесли еще на дорогах Ингушетии. Здесь впервые были брошены на броню российских БТРов гранаты. Не секрет, что среди нападавших находились и милиционеры Руслана Аушева. Дальнейшее продвижение по Чечне на трассе Ростов-Баку было затруднено противодействием местного населения. Поэтому генерал-майор Петр Бабичев вынужден был изменить маршрут и опоздал к штурму на полмесяца. Пресс-службы. Военнослужащие ведут переговоры с лицами, которые пытаются остановить движение колонн и разъясняют им смысл указа президента. Еще, подчеркнул Сергеев, российские войска везут в Чечню тысячи тонн продуктов, горючего и медикаментов. Это официальное сообщение, а вот по данным информационных агентств картина иная. Войска встречают сопротивление местных жителей, сообщает Франс Пресс. Еще не успев войти на территорию Чечни, 5 российских танков были подожжены. И Тартас передает, эшелон с бронетехникой и служащими МВД России, направлявшийся в сторону Грозного, блокирован в районе станции Орджоникидзевская. Впереди и позади состава пути были разобраны. Уже есть сообщения о жертвах. По данным Интерфакса, 2 ингуша убиты, 10 ранены при попытке остановить колонну российских войск. Оппозиционный Временный совет Чечни сообщает, что при прохождении российских войск через Надтеречный район ранено 11 местных жителей, 6 тяжело. В Ингушетию продолжают прибывать беженцы из Чеченской Республики. Правительство Российской Федерации распространило обращение к гражданам Республики Ингушетия, в котором говорится: ситуация в Чечне, неотъемлемой части нашего Отечества, достигла крайне опасной черты. В результате применения оружия незаконными формированиями пролилась кровь ни в чем не повинных людей. Правительство Российской Федерации, руководствуясь соображением ответственности за жителей Чечни, приняло решение обеспечить республике конституционную законность и правопорядок, оказать экстренную помощь в обеспечении населения всем необходимым, восстановить экономику. И далее, обращаясь к жителям Ингушетии. К вам обращается руководство Российской Федерации. Не препятствуйте вводу войск на территории Чеченской Республики, а не выполняйте свой конституционный долг. Не допускайте противоправных действий в отношении военнослужащих на маршрутах выдвижения колонн. Говорится в обращении к гражданам Республики Ингушетии, подписанном заместителем председателя правительства Российской Федерации Николаем Егоров. Российская армия, взявшая направление на Чеченскую Республику, развертывает боевые действия на территории Ингушской Республики. Сегодня после 17 часов обстрелян населенный пункт Гази-Юрт вблизи города Назрани, в результате которого есть разрушения и жертвы среди мирных жителей. Назрани нас остановил народ, женщины, мужчины, все там бросались, переворачивали машины, сжигали машины. Ни личный состав, ни мы, офицеры, не были готовы вот к таким вот действиям. Что делать по отношению к этому народу? Не хотелось верить, что будет война. Не хотелось верить. Как военный человек я понимал, что это не прогулка. Я понимал. И убедился это в первые же сутки выдвижения моего сводного отряда. Когда еще в Чечню не вошли, а пересекли границу административную между Осетией, Северной Осетией, Алания и Ингушетией, я уже там понял. Стали нападения
мирных людей, переворачивали машины, останавливали колонны, протыкали радиаторы с заточками, пробивали шины, избивали солдат, которым запрещено было открывать огонь. И там, на территории Ингушетии, погиб первый мой солдат, рядовой Масленников, Евгений Масленников. В то время как, по данным чеченских вооруженных сил, все подступы к Грозному закрыты, российские подразделения Министерства обороны и внутренних дел понесли первые потери на территории соседней Ингушетии. Там заполыхали 30 единиц техники. Министр обороны Павел Грачев, комментируя эти инциденты, заявил, что все это делалось с явного согласия руководства Ингушетии и при участии спецчастей МВД этой республики, открывших прицельный огонь по военнослужащим. По сути дела, считает Грачев, Руслан Аушев объявил войну президенту России. Тем временем сам президент Ингушетии Аушев обратился в Генеральную прокуратуру Российской Федерации с просьбой направить в республику группу для расследования преступных действий военнослужащих в отношении мирного населения. Это во-первых. Во-вторых, конечно же, когда мы видели, что не только бандиты, а население, я мог же отличить бандита от населения. Пацаны, женщины, старики, старухи, как они нас встречали. И плевали вслед, и камни бросали, а кто из-за спины их и стрелял. И мы чувствовали, что мы здесь незваные. В районе Назрани местные жители соорудили несколько баррикад. Они забрасывали камнями машины, вытаскивали из кабин и избивали солдат, протыкали железными прутьями бензобаки. Геннадий Собовой находился в этот момент в одном из первых БТРов. Он говорит, что 11 декабря в Ингушетии было разграблено несколько десятков тыловых машин с продуктами и армейскими палатками. В результате солдаты и офицеры весь декабрь спали на земле, умывались снегом и питались сухпайками. 11 декабря рядовой Масленников был убит под Назранью. Официально это первая жертва чеченской кампании. Ингуши публично выражали свое недовольство в связи с начавшейся войной в Чечне. Неоднократно проводились митинги и пикетирования за вывод войск из Чечни. Мы будем настаивать на том, что именно по этой ситуации, именно по этому факту руководство Ингушетии от своих принципов не отступит, и мы будем настаивать на всех уровнях, чтобы все те, кто в нарушении Конституции и законов организовали вот эту ситуацию, погибли, значит, люди мирные, раненые есть, и на части ее территории развязаны боевые действия, с этим надо будет разбираться очень самым принципиальным образом. Я мать солдата, у меня 2 сына офицера. Я дочь солдата, у меня папа был офицер. Я из офицерской семьи, и я знаю военную жизнь. Но когда-то было слово офицера, слово чести, слово мужчины. Я в каждом военном человеке вижу своего сына, потому что мои дети военные. Но тем не менее, сынок, у меня сердце за тебя болит. Я понимаю, что ты неправильно пришел. Ты пришел в чужой дом убивать. А кто тебе, сынок, дал это право? Чечня, например, мы Ингушетия. Вот мы Ингушетия. Мы с ними граничим. Но если вы через нас идете, вы понимаете, нам потом с ними жить, они скажут, а что же вы их прям поцеловали, пропустили. Вы поймите правильно, сынок, ты пойми. Откуда у тебя такая гарантия, что ты пойдешь туда и придешь назад целый? Не придешь. Раз ты к нему пришел агрессором-убийцей, то он будет ответно стрелять. И он уже, знаете... Почему ездят туда агрессорами и убийцами? Сынок, слушай дальше, я не знаю. За моей спиной есть определенные законы, которые я обязан соблюдать. А почему ты не хочешь уважать законы Ингушетии и Чечни? Почему ты не хочешь наши законы уважать? Слушай дальше, сынок. Подождите, я разговариваю.